Плачешь ты, глаза от меня, и уже средь бела дня. Ты с Потапычем целуешься при всех. Толь. Стой, хочешь повеселиться? Ладно. Ну все тогда. Чего? Как веселиться-то будем? Привет. Мне кажется, проступок Флика не должен остаться безнаказанным. Начинай веселиться только. Но это был Анхейл, при мне убил. То ли ты голос изменен, кто с тобой рядом. Это был Анхейл, он сначала наложил на меня заклятие, а потом убил при мне. Я был с кролом. Куда отправлять, чтобы с вами поиграть? Не, он со мной бегал. Давайте во Фликера, короче. Happy New Year! Happy New Year! Heavenly! Say across the heaven, hell, you fucking idiot, a spell. Happy New Year! Happy New Year! Heavenly, suck my balls! Достаточно. А за что, блять, меня можно? Со мной был. Чем вы его кикаете? Ну, потому что он убил только что. Со мной стоял. Следующая кнопка на 100 тысяч, ебать. На 100 тысяч. Я даже, если честно, придумать не могу, как набрать столько. Ну, это какой-то... О, пойдем. Пойдем. Вон. Чё, меня жрите, давайте. Да нахуй тебя жрать нам. Ну, тогда не жрите. А я могу и ответку дать, Флик. А, блядь, ты... Пеликан, стой. Не-не-не. Не-не, давай здесь, подожди. У тебя КД сколько еще? Давай он меня съест, я танкану, а ты его ёбнешь. Погнали. Бля, чё за хуйня? Помогите! Люди, помогите! Нет! Нихуя тут трупа, блядь. Ебать, чё за хуйня? Где он, нахуй, ёбаный рот? Нет! Может, где-нибудь? Сука, сныкался, блядь, тварь. О. Минус Толя. А, я выиграл! Ну, где он сойдёт? Ваша, Нино, ты можешь убивать? Нет, я уже третью катку, ебаный гусь. Блять, а чё у тебя опять с голосом? У тебя микрофон прям пизда. Знаешь, короче, как будто у тебя полотенце вот вокруг микро, да? И ты в него говоришь, типа, вот такая хуйня. Я думал, съешь, блин. А я думал, ты меня убивать пошел. Ты так побежал на меня, блядь. Я подумал, ебать, нихуя себе. Вообще я фликер искал. А, ну я воина. Нихуя лопарда, блядь. Я был... Тела в кучку. Что я могу сказать? Лопард? Это не я убивал, блядь. Я не убивал, я растянул. Блядь. Да. Я собирался, я просто, знаешь, что делал? Я бегал по всей карте и собирал его в одно место. Ты видел сверху трое? Вот я одного туда притащил. Я не сверху, я справа прибегал. А, там сверху еще трое лежали. Внизу были все. Блять, мы видели, мы с Разматом и с Паучком были вместе. Лопард как бы, ну, блять. Блять, такой идет тарабанит их потихонечку, блять. Тырин. Мужика хотела, вот и залетел, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Мужика хотела, вовремя успела, ла-ла-ла-ла-ла. Мужика хотела, вот и залетела. Опа. А ну иди сюда. Лопард лох. Лопард лох. Лох-лопард ты или не лох? Лох-лопард.
Лапарт-лох, лапарт-лох, лапарт-лох ты. Мужика хотела, вот ты залетела, на-на-на-на-на. Мужика хотела, вовремя успела, ла-ла-ла-ла-ла. Мужика хотела, вот ты залетела, ла-ла-ла-ла-ла. Мужика хотела, вовремя успела, ла-ла-ла-ла-ла. Они тебя слышат, должны вообще, по идее. Тихо как-то здесь, блядь. Ладно, пойдем посмотрим, что там происходит. Нет, блядь! Нет, нахуя я вылез оттуда? Нет! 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 Нет, зачем я вылез? Нет! Нет! Не хочу! Нихуя! Блять, а чё так мало трупов? Чё так мало трупов? Потому что Нина за мной бегала и догнать не могла. Я просто бежала туда, блядь. Конечно, да. И хихикала при этом, как я, да? Ну, короче, мы с Ликером все время вместе были, хуй знает. Толя, пока. Да, Толя-то за шо? Ай, блядь, идиоты. Пиздец. Я вообще его шлип убил, я перекатом был. Что, блядь? Блядь, это... Что, блядь? Я дважды спасся от смерти, но тупорылое голосование все равно меня настигло, блядь. Сначала я спрятался в доспехе от лопата, потом выбежал и убежал от Нино, блядь. Но все равно, блядь, так или иначе. Понял, блядь. Ладно, блядь, блядь, такой, Нино, блядь. Такой пиздец. Да, я вам сказал, что это Нино. Да почему так кикнули меня, блядь? Меня убил Серег, А мы все равно Толю кикали, блядь, так что нормально. Все под контролем было. Ты проебал, что у тебя нормально, блядь? Хловин, блядь. Главное стримлера кикнуть, а все равно похуй. Опа, сюда, блядь. Пизда вам всем нахуй, в сурвы ебаные, блядь. Сейчас я вам за всю хуйню, блядь. Где он, блядь? Сюда иди, нахуй. На, нахуй, разматывали. Шашач! Да-да-да, я убил. Что общего между игрой что? Где? Когда? И пойдем задание выполнить. И там идет борьба за очко. А вот это не я. Бродяга. Бродяга. Да, я двоих прям убил, когда даже не откатилось еще, блядь, на чем. Вот толпа там. О, нифига тут. Тут бродягу убил, походу. Раз, два, три! Сука. Чего? Ты про канал. Бродяга убил. Это было забавно. Расходимся от одного трупа, приходим к другому. Бродяга убил. Да, двоих сразу. Нет, одного убил я, да, второго ты. Давайте задушим бродягу. А потом туалем, потом задушим. Ты уверен? Конечно. Слушай, ты он уже в кого-то там втюрился, судя по карточке. Давай, расскажи лучше про в кого. Бродягу потом туалем. Бродяга человек на первом месте. Душедушного, блядь. Души, блядь! Мужика хотела, вот и залетела, ла-ла-ла-ла-ла. Мужика хотела, вовремя успела. Что общего между игрой «Что, где, когда» и гей-групповуха? И там идет борьба за очку. Чё? Паш меня. Не, не буду тебя убивать, зачем мне это? Давай ты идем просто. Лапарт. Лапарт. Знаешь, что общего между игрой «Что, где, когда» и гей-групповухой? И там идет борьба за очко. Плохо. Кто это, блядь? Кир Грилли, наверное, да? Нет, Дэймен. Ебаш.
кто-то из вас, блядь. Ну да, да. Я понял, Дим, да, да. Давай, расскажешь. Так там дохуя тел валялось. Хуёвый пруф. Там дохуя тел валялось. Так, да. Да, так. И это там кто-то из нас, да? Да, да, кто-то из нас. Похуй, я буду стрелять. Давай, стреляй, Дим. Стреляй его. Кто-то из вас гусь, блядь, явно нахуй. Похуй, блядь. Лопатый гусь, блядь. Я в рот ебусь, да. Бля, здесь ничего, бля. А здесь пеликан, додо, блядь, техника. Чё за нахуй? Да, да, Дим. Ну похуй, поезд будешь, бля, линчевать. Ай, мимо! Бля, Толя был линчевателем. Немножко промахнулся. А лопард кусем реально был, блядь. Мужика хотела, вот ты залетел, ла-ла-ла-ла-ла. А! Мужика хотела, вовремя успела. Ебать, тут труп! Тут труп! Тут труп! Труп! Ешь быстрее. Тут труп! Где люди-то, блядь? Короче, слышь, я нашел... Алло. Ты нашел меня и сожрал, блядь. Хорошо. Все нормально. Я проверил паучка. Ага, расскажешь. Короче, я видел сверху. Нормально. Я видел сверху, над лабой труп лежал, но я не стал его репортить. Я думал найти кого-нибудь рядом, но так никого и не нашел. Ой, блядь. Ай, блядь. Ай, блядь. Не, ну Фликер, ты видел? Видел? Все нормально было, правда? Все заебись было, да. И Дима видел. Видел, да. Трейтер? Да. Ну, в лопарта. Ну, мы его лопарта. В лопату? Че, вы охерели, что? Вы что делаете-то? Блядь, нет, Сережа, нет, иди жаль нахуй. Этого, жаль нет. Этого добряка, блядь. Нет, только не Сережа, блядь, нет. Да чего, нет, я... Да ты опять меня ёбнешь. Да не могу я, блядь. Ладно, пойдемте наверх, чё. Там точно трейдер один. А, блядь. Эва. Нормально, нормально. Подожди, подожди, не звони в колокол, не надо. Да какой колокол? Пошел отчет до победы. Ты съешь всех. Так, блядь. Эх, есть а кто? Ты знаешь, что ты Фликера только что убил? Нет. А ты убил Фликера. О, да. Нихуя тут... Ебать! Это я постарался, блин. А, нет, подожди, это не я. Ясно, все анекдот про что, где, когда я 2 часа дня назад кидал, ты его не прочитал. Если бы не существовало папы Карла, то Буратино бы самовыпилился. Архар, ты на чьей стороне играешь? В смысле? Мы с Фликером были любовниками, чё, надо было, чтобы меня втопили, что ли? Спасибо, Амадос. А я сказал, что они любовники. Четверым говорю, что я... Канадский, и меня убивают четверых. Нахуй ты меня убил, если там, блядь, Толя только что перед тобой съел человека и убежал, блядь. Толя, а ты всех заедаешь, кто с тобой здоровается, блядь? Да. Когда Толя на пеликане, перед ним бегает куча шавухи. Ну да, так и о. Рывает Анатолий. Здоровки. Не делай ничего со мной. Почему? Пока. Потом может. Почему? Не надо. Ну или ходи со мной. Не надо. Блять, а что это за хуйня вообще такая? Это большая ебака.
А чё, не? Ну, сука. Видимо, с той стороны. Толя, Толя. Короче... Да так, я Толю сказал. Короче, я скажу так. Там нижняя левая стена, которая в углу в левом нижнем, проходит только... Я Толю, кстати, не видел пока. А у Толи... Я тоже не видел. Толя, давай. Арабская ночь, давай. Ну, я, получается, один стоял. В левом нижнем углу эта стена закрыта, только трейдерам доступная. Прошла не ной, еще кто-то. Я вообще пока никого не видел. Стена, блядь, где доступна только трейдерам. Ну, есть такая внизу. Там где туман, туда все могут зайти. Да, нет, там она, кстати, непроходимая для, для простых. Кому по итогу голосуем, ну-ка? Толя, давай твой голос, кого? Толя просто думает, какую песенку спеть. Пизда тебе, Архар. Да-да. Так, блядь. Сейчас я его найду и ёбну, блядь. Где он тут нахуй? Прости, Кром. Не, а ты про... Кто убил крова, тот молодец. Я, блядь, тупо минус 2, блядь, на шерифе дал, блядь. Шо вы стараетесь? Тишка, у тебя было достаточно времени, чтобы, блядь, везде мне написать, что ты хочешь поиграть, но недостаточно времени, чтобы настроить микро. Ну, серьезно? Голосуйте в него, да. О. Здорово. Здорово. Ладно. Этого пар... А, Дима жив, ладно. Не, я жив. О, блядь. Хуенно, блядь, сразу в меня, блядь. Я согласен с Фликом. Я нашёл... Это префайр. Блядь, просто Толя убил паучка, блядь. Да-да-да, все так и было. Он, блядь. Короче, я нашел, где статую просто. Скорее всего, съел там, не убил, но одно и то. Нет, там убил. Он его убил. Не, он убил. А, ну ладно. Еще похуй, да? Убил и убил. Давайте в скип. Понятно, что в скип. КамАЗа ж нету, и Лисятины тоже нет. Был бы КамАЗ, там скип бы в него пошел сразу. Не, можно в меня сердцем проголосовать, но это такое себе дерьмо. В меня сердцем смысла нет голосовать. Тебя не очень любят, Архар. Ну да, да, да. Ну, убил и убил, хульбу, блядь. Убил и убил, похуй, да? Да, сейчас тебя ебану, да. Да? Угу. Не надо. Надо. Не надо, Толя. Толя, не надо. Блядь, спасите! Спаси, Архар, блядь! Да не, Архар, чтоб я тебя не ебнул. Я пропущу Толю вперед. Блядь. Подожди, давай, вот так, нормально. Толя, блядь, уйди. Блядь, Толя. Уйди. Ой, ёпта, блядь. Лях. Пришел, он мне бомбу дал, блядь. Это не ты мне бомбу дал, да? Не подходил. Каким образом? Анатолий, да за что ты меня убил? Просто, блядь, Насти мы это подкинули, уберет Толя в первом раунде. Убивает, блядь, я в соло просто. Так я хотел Толю втащить, а меня убивает. По итогу меня просто Кроу съел, блядь, и всё. Я почувствовал, что мне кто-то хочет втащить, и я решил втащить первым, блядь.